Это кадры из документальных фильмов расследований телекомпании НТВ о тех, кого власть считает своими противниками. Такие фильмы штампуются десятками. В них зритель не сразу обратит внимание на вкрапление цепочек образов и символов, нацеленных на то, чтобы вызвать отвращение и отторжение на эмоциональном, подсознательном уровне. Конечно, до шедевров пропаганды Северной Кореи еще далеко. А в чем-то НТВ может и превзойти товарищей из Пхеньяна. Например, этим. Посмотрим эпизод. За нарушение миграционного законодательства Тилайты оштрафовали и на 5 лет закрыли ей въезд в страну. Посмотрите, как на симпатичное лицо девушки накладывается орущая старуха и создается негативный образ. Секретные переговоры с иностранными дипломатами, зарубежные семинары и крупные суммы наличных курьеров. Так что же это? Пропаганда или журналистика? Давайте аккуратно препарируем всего одно из так называемых расследований о наблюдателях за выборами из движения «Голос». Чей это голос? Чей это голос? Чей это голос? Посмотрим еще один эпизод. Первые заявления «Голоса» об итогах выборов прозвучали, когда еще не закончилась обработка бюллетеней. У зрителя создают ощущение, что «Голос» заранее оценил выборы. На самом деле показываются кадры пресс-конференции «Голоса», которая проводится на следующий день после выборов, когда уже обработаны 99% бюллетеней. Этот же прием используется и в дальнейшем. Из присутствующих на пресс-конференции всего один российский федеральный канал. И это правда. Из федеральных каналов был один только НТВ. Но авторы скрывают важный факт. О пресс-конференции было публично объявлено за 2 дня, и все заявки СМИ на аккредитацию были удовлетворены. Даже заявка НТВ. Другие федеральные каналы, в отличие от международных СМИ, проигнорировали мероприятие, но в репортаже об этом молчат. И снова обратимся к репортажу. 6 тысяч звонков с жалобами поступило на горячую линию «Голоса», и еще 3000 сообщений о нарушениях отметили на так называемой карте нарушений. Волонтеры движения выискивали на избирательных участках некие несоответствия, которые потом загружали на интерактивную карту. По факту, большинство так называемых нарушений были, мягко говоря, нелепыми. Действительно, у «Голоса» есть карта нарушений. Сообщение туда может прислать каждый желающий. Но далеко не каждое сообщение публикуется. Информацию проверяет модератор, и лишь после этого сообщение может быть опубликовано. В итоге на карте нарушений появляется лишь проверенная и важная информация, говорящая о нарушении российского законодательства. Чтобы исказить эти факты, НТВ использует простейший прием. Сообщения «Голоса» названы словом «нелепые», то есть очевидная и бесспорная информация напрямую отрицается. В своем репортаже авторы ссылаются на телекомпанию CNN. Канал CNN внимательно следил за ходом предвыборной кампании в России. Обратите внимание, почти в каждом материале идет ссылка на материалы движения «Голос». Ссылка на американский канал не случайна. В этом контексте канал CNN предстает как враждебный, вражеский. А фраза о том, что вражеский канал использует материалы «Голоса», должна придать негативный оттенок и самому «Голосу». В действительности информацию движения использует большинство крупных международных агентств, а порой и сам российский ЦИК. Однако НТВ об этом молчит, упоминая лишь американский канал. Обязательно надо расширять возможности общественного наблюдения. Выражаю благодарность всем наблюдателям, которые очень помогли нам с этой ситуацией справиться и двинуть систему вперед. Я считаю, что надо действительно дальше идти по этому пути. Еще раз хочу сказать, это наши союзники. Следующий прием особенно важен. Он применяется в информационных войнах чаще всего. НТВ приводит сообщения, поступившие на карту нарушений. Якобы сотрудников местной больницы принуждают прийти на избирательный участок номер 967, расположенный в этом же здании. За отказ грозят некой беседой с начальством. Вот в этом кирпичном здании и находился тот самый 967 участок. Правда, вместо докторов и пациентов здесь только педагоги с учениками. Это никакая не больница, поэтому это школа. Школа номер 19.
Насколько знаю, даже, по-моему, у нас в городе Оренбурге такой больницы нет. Правильно, ЛОКБ – это больница в Петербурге. Кажется, НТВ поймала «Голос» с поличным. Но давайте посмотрим. Модератор «Голоса» увидел сообщение и случайно поставил Оренбург. Позже проверка показала, что речь идет о Петербурге, и модератор внес изменения. Однако НТВ об этом не говорит, скрывая и факт реального нарушения, и суть произошедшего. Далее метод, который обычно используется спецслужбами. Анализируя карту нарушений, журналисты заметили на ней сообщения избирателей, идентичные сообщениям, внимание, от 2012 года. Итак, в ходе последних выборов президента на карте нарушений опубликовано 3236 сообщений. Напомним, прислать их может любой человек. В этот раз на карту стали массово поступать сообщения со старых выборов, то есть ложные. Делать это призвало, например, издание ура.ру, обещая вознаграждение за лучший фейк. В ходе информационной атаки на карту было прислано 123 фейка. Почти все из них модераторы успели проверить и удалить, но некоторые из ложных сообщений все же проскочили. Этим и воспользовался канал НТВ. Теперь обратим внимание на цифры. По каждому такому сообщению более чем 80% не подтверждается. То есть практически 75% сигналов о нарушении оказалось фейковыми и липовыми, то есть не подтвержденными ничем. Так, 80% или 75%. Числовая информация относится к разряду особо точной. Однако неясно, откуда вообще взялись эти цифры. Найти их в других источниках не удалось. Авторы рассчитывают на психологическую природу телевидения, где эмоции преобладают над рациональным восприятием. Особой критике НТВ подвергся российский ученый Сергей Шпилькин. Он использует методику, позволяющую увидеть, где голосование нарушало законы вероятности, потому, возможно, сфальсифицировано. Вот что говорят о нем в репортаже. В стремлении дискредитировать результаты выборов «Голос» делает ставку на исследование своего карманного эксперта Сергея Шпилькина. Шпилькин активно продвигает свою разработку, благодаря которой якобы выявляет нарушения. Сам автор называет метод уникальным, утверждает, что фальсификации вскрывает на раз и умудряется объявлять итоги выборов раньше ЦИКа, всего лишь сравнивая графики явки избирателей и то, как их голоса распределились между кандидатами. Среди многочисленных экспертов НТВ встречается и такой интересный персонаж. Вбросы или фальсификации на этих выборах президента 2018 года составили более или менее 10 миллионов бюллетеней. На чем основывается умозаключение Сергея Шпилькина, он не поясняет. Посмотрим на титры. Доцент кафедры высшей математики Академии противопожарной службы МЧС. За счет ассоциации с должностью создается ощущение, что перед нами ученый-математик. Однако проверка показала, что Натали Дасничева по образованию менеджер-экономист. А следующий комментатор – бывший член ЦИК. Юрист по образованию. Такого человека, имеется в виду математик, который разбирается, его не существует. Шпилькин действительно не математик, а физик. Сфера его интересов – электоральная статистика. На эту тему у него множество научных публикаций. Главное же, что на его исследования постоянно ссылаются в научном мире. А ведь этим обычно и определяется авторитетность. Не признавая его заслуги в электоральной статистике, НТВ фактически отрицает сами методы электоральной статистики. Один из героев репортажа – Станислав Андрейчук, член Совета движения «Голос». Андрейчук даже переплюнул Шпилькина, объявив президентские выборы в России нелегитимными еще за месяц до голосования. Давайте разберемся. Выборы делятся на несколько этапов. Один из них – предвыборный период. Этим и занимается Станислав Андрейчук как эксперт по долгосрочному наблюдению. Действительно, стерилизация списков кандидатов, то есть недопуск активных кандидатов на выборы, неравный доступ к СМИ, препятствия в агитации и прочие нарушения избирательного процесса позволяют эксперту сделать вывод о нелегитимности выборов до дня голосования. НТВ пытается представить, что «Голос» конспирирует свои поездки на конференции. Но вечером того же дня активисты «Голоса» Андрейчук и Роман Удод анонсировали свою поездку в Европу.
Но просвещать европейцев сотрудники «Голоса», видимо, планировали без лишней огласки. Поездку конспирировали как могли. Забавно, что журналистам о предстоящей поездке активист так ничего и не рассказал. Но сам же проговорился, куда и зачем летит, у себя на странице в соцсети. Однако это ложь. Информация о поездках выложена в социальных сетях. С мероприятий «Голоса» в Брюсселе и Варшаве велись прямые трансляции. Все записи доступны в интернете. Но и это не все. Любопытно, что Лилия Шибанова засветилась на той самой пресс-конференции «Голоса». Своим появлением, по сути, скомпрометировала бывших коллег. Лилия Шибанова – член комиссии по избирательным правам Президентского совета по правам человека. Участвовать в подобных пресс-конференциях – ее естественный интерес. Появление Шибановой на пресс-конференции – факт совершенно рядовой, но авторы репортажа подают обыденность как нечто, выходящее за рамки. Героем репортажа становится и Штефани Шифер из организации «Европейская платформа за демократические выборы». Провластные пранкеры звонят ей от имени украинского политика и якобы предлагают сделку. Вы предлагаете нам предоставить ресурсы, которые мы могли бы предоставить «Голосу»? Да. Мы могли бы делать какие-то пожертвования в вашу организацию. Спасибо большое за вашу щедрость. Кажется, ситуация ясна. Но в действительности немецкая правозащитница согласилась получить пожертвования для ЕПДЕ, а не «Голоса». В то же время весь репортаж направлен на то, чтобы показать, как якобы иностранные деньги передаются «Голосу». Все, что говорится Штефани об открытой информации по мониторингу выборов на сайте «Голоса» и ЕПДЕ, представляется в репортаже чуть ли не шпионской информацией. Вот что по поводу одного из нарушений говорит НТВ. Кадры, на которых избиратель кидает в урну стопку бюллетеней, оказались постановочными. Авторы то ли поторопились, то ли произошла накладка, только злостное нарушение оказалось в интернете за день до выборов. Оплошность попытались исправить. Ролик с псевдовбросом удалили через пару минут. Это действительно фейк. Ролик до сих пор висит на той странице ВКонтакте. Причем единственная запись в аккаунте – фото на аватарку, взятое с другого сайта. Для информационной атаки на «Голос» были созданы и другие фейковые аккаунты. В основе информационной атаки лежал расчет на то, что подставных персонажей, присылающих фейки, работники «Голоса» примут за реальных людей. Когда мы смотрим телевизор, то видим прежде всего картинку. Между тем, текст воздействует на подсознание не меньше. Это еще больше раздражает агрессивного активиста. А скрывать, в общем-то, есть что. На так называемой карте нарушений волонтеры движения выискивали большинство так называемых нарушений. И весь мусор засасывают, фильтруют. Вот с президиума звучат пугающие цифры статистики. Именно эта мысль буквально вдалбливается в сознание, и вот репортер уже на избирательном участке скармливает западному зрителю. «Голос» делает ставку на исследование своего карманного эксперта. Любопытно, что Лилия Шибанова засветилась, активист так ничего и не рассказал, но сам же проговорился. Использованные слова «вдалбливает», «скармливает», «пугающие», «карманный», «засветилась», «проговорился» — это эмоциональная и оценочная лексика. В профессиональной журналистике использование подобных слов не допускается, ведь они искажают объективное восприятие информации. Однако именно этой лексикой наполнен весь репортаж НТВ. Под конец обратим внимание к сцене, где активист «Голоса» Роман Удод конфликтует со съемочной группой. Этот эпизод есть в начале репортажа НТВ, затем дважды в середине, а потом в конце. НТВ не только показывает активиста с негативной стороны, но и настойчиво повторяет этот эпизод. Перечень методов телекомпании НТВ далеко не полон. Ну а наш вывод прост. Эти люди не журналисты. Методами информационной войны и психологической манипуляции они, тем не менее, владеют. Потому и деятельность НТВ – это не журналистика, а высокоточное психологическое оружие, которое применяется против доверчивой аудитории. Только война идет не против движения «Голос». НТВ воюет с собственной страной, с ее законами, с ее населением, с ее будущим. Чей это голос? Чей это голос?